Вас, це програма Наголос Харківські події, коли на центральній площаді міста було зруйновано пам'ятник Володимиру Леніну, знову в центрі уваги. Багато хто впевнений, Слабажанщину навмисно розгойдують. саме про це і не тільки в цій студії. У найближчі 15 хвилин будемо говорити з народним депутатом України 3, 4, 5 та 6 скликань Аллою Олександровською. Вітаю вас! Здравствуйте! Ви щойно приїхали з Харкова, Так. Да. що сьогодні відбувається? у первой столицы нашей страны. Вы знаете, сегодня происходит то, что происходило и месяц назад, и два, и три. Бывают, конечно, острые события, когда людей избивают. К сожалению, достаточно много случаев убийств. И вот недавно на этой неделе у нас такое было страшное убийство, когда обнаружили труп на, ограде, на церковной ограде. Вот. Но, в принципе, дело же не в том, что происходят такие конкретные вещи, а очень важна общая ситуация, общая обстановка настроения А харьковчане разные есть, и настроения у них есть разные. Как мы видим, есть харьковчане, которые разделяют такие экстремистские позиции, которые считают, что существует только их право иметь мнение, а другое мнение звучать не должно. Вот именно эти харьковчане и те, кто приезжает в Харьков с таким настроением, вот именно они провоцируют фактически нападение На людей, і в тому числі от вони виновні в от цьому, е такому совершенно дикому разрушении пам'ятника Ленина. За добу до того, що відбулося на Центральній площі, вас 27 вересня під час Маршу мі Миру вас затримали працівники СБУ. А Багато пліток ходить з цього приводу. Що насправді тоді відбулося? Ну вообще, е Мы подали уведомление о проведении марша мира. Действительно, вопрос мира, он очень актуальный, да? Безумно. Да. Во-первых, он актуальный сам по себе, потому что гибнут люди, э, страдают э, дети. Вообще непонятно, э, как на что рассчитывать людям, как строить свою жизнь. Поэтому вопрос мира он является очень важным для Украины и украинцев. Но дело в том, что существуют разные ответы. Какой мир? Вот то, что вы говорили, какие настроения у харьковчан. Разные настроения и отношения к миру тоже разные, потому что под миром, можно понимать, мир разный бывает. Да? Мир по принуждению, мир под угрозой войны, мир под угрозой убийства, да? то есть покорение фактически. А бывает мир согласия, когда люди понимают друг друга и врабатывают какую-то позицию, которая действительно приводит к миру и к согласию. Вот как раз на этом марше мира мы хотели э, об этом поговорить, потому что в результате в конце этого марша мы должны провести митинг. Э, нам совершенно неожиданно для нас запретили этот марш. Э, При том на э... каких пистах? Вы знаете, вот я вам не могу сказать, скажу по одной простой причине. Мы были ответчиками, да? Судя по вас нам запретили, а мы подавали уведомления. Нас на суд не пригласили, нам не подали необходимые документы до начала суда, и нам не дали решения суда. Поэтому, ну, в принципе, было сказано, что мы будем вам запрещать. Поэтому я понимала, что в суд будут обращаться, но я не знала, какое будет решение. Но я при этом сказала, что мы все равно придем, я приду на место сбора, потому что я люди знают, что этот марш мира должен быть, и я должна с людьми поговорить, и мы там на месте будем принимать решение, что нам делать, потому что нам же решение суда неизвестно. Если не ошибаюсь, суд состоялся где-то около 11 вечера, где-то около 12. Ну, общем, это вот, вы понимаете. Да, вы понимаете да. час для Поэтому, судью. естественно, я пришла на следующий день к месту сбора, еще где-то минут за 30-40 за до начала нашей акции, и я уже подходя к этому скверу, там, где мы собирались, я увидел, что очень большое количество милиции на прилегающих улицах в самом сквере, и милиции начинают вытеснять людей с этого сквера на проезжую часть, фактически. Понимаете, акция должна была пройти на проезжей части, то есть мы маршировали даже были по проезжей части. Но я понимала, что э, они нас провоцируют на эту акцию, а я еще не знаю решения, есть решение суда или нет. Короче говоря, когда я туда подошла, как раз вот и люди мне сказали, что уже был судебный исполнитель, который огласил решение суда запрещающее. Вот. Ну и мы стали с людьми советоваться на тротуаре. То есть мы не строились, не выходили. Однако милиция стала нас задерживать. То есть окружили вот, всех людей, которые к тому времени уже собрались. Разбивали на отдельные небольшие группы и грузили в автобусы, в том числе и меня. Привозили в райотдел милиции. То есть в райотделе милиции мы были часов 12. То есть акция должна была в 12 начаться, а мы в 12 уже были в райотделе милиции. Угу. То есть мы к акции не, не успели даже приступить. Вот. Поэтому непонятно, за что нас задержали. Продержали до 5 часов вечера. Вы говорили, что вы народный депутат Украины? Ну, я сейчас... Э, вы знаете, Коли, это... Колышних колиш, нардепов вы не Вы знаете, не в этом это дело. Знаем. Дело в том, что это не играет никакой роли абсолютно, потому что я сегодня баллотируюсь в Верховный Рад Украины. Так. Вместе со мной там было несколько человек, которые тоже баллотируются. То есть у нас есть статус сегодня кандидатов, которые участвуют в избирательной кампании. И это не играет никакой роли. Нас все равно повязали, нас все равно в грубой форме такой вот э, как бы изолировали от общества. И продержали абсолютно, не предъявив никаких обвинений. Профилактичный. Вы эфиры проводили? Никаких. Вот нас привезли, посадили в комнате, значит, и мы там просили до пяти вечера. Потом переписали наши паспортные данные, выпустили, и после этого меня отвезли в СБУ. Так. Сказали, что со мной... Ну, вернее, мне не сказали, что везут в СБУ. Сказали, что меня везут в областное управление. Я думала МВД. Но это у них общий двор. Поэтому, когда меня стали подвозить туда, я понял, что меня везут в СБУ. В СБУ со мной порядка где-то полутора часов вели профилактическую беседу, как вы сказали. Так. Да що говорили? Ну совершенно однозначно, що я сепаратист, що мої товариші по партії се паратист, що ми розрушаємо Україну, що ми уничтожаємо Україну, що ми являємо пособники э, окупантів. Захватчиков, что вот в условиях войны мы ведем себя, так сказать, неподобающим образом. Я сказал, что мы конституцию соблюдаем, законы соблюдаем, работаем в соответствии. сколько противников из Булы? Двое. Два человека они пытались, так Добрый, сказать, та и Они были че? одинаковые. <laughs> они были одинаковые. Дело не в этом. Понимаете, меня что поразило, что вот эта вот терминология, которую они использовали, она абсолютно неправомерно, незаконна. Потому что, ну, у нас, в уг... если бы уголовки, уголовном кодексе не было наказания за сепаратизм. Тогда слово сепаратист это такой, знаете, бытовой, какой-то сленг, это какое-то mm -hmm. определение в быту. Но есть уголовное наказание, поэтому когда человека уже квалифицируют вот этим словом, значит, это только можно после решения суда, когда человека осудили mm -hmm. за вот это вот наказ... преступление. Вот тогда он становится преступником, можно говорить. Я им сделал замечание, но не сказать, что оно ну, законное одно, но сейчас жизнь такая, вот война идет, я говорю, какая война? Я говорю, у нас же нет же военного положения. Сколько раз в Верховной Раде некоторые депутаты инициировали принятие решения о военном положении. Но президент и премьер-министры все uh -huh. решили, что войны у нас нет, поэтому оснований для ведения военного положения нет. Ну, в общем, вот такой был разговор неконструктивный, потому что пытались, так сказать, дать определение Чем нашей деятельности. Чем все закончилось? Ну, отпустили домой. Отпустили домой через пол полтора часа разговоров. Ну, дали понять, не дали понять, а прямо сказали, что они полностью контролируют мою деятельность, деятельность моих товарищей по партии. Э, так сказать, предложили, чтобы мы внутри партии давали оценку вот, действиям своих товарищей, которые, как они считают, поступают неправильно. Я говорю, понимаете, мы же не суд, мы не следствие, партия это партия. Это э, правовую оценку имеет право давать следователь, прокурор и в конце концов суд. Заводом ну, памятник Ленину был разруинованный да. в центре Харькова на, на центральной площади да, на наступного день. дня. Иснуют а, разные думки из этого привода. Але е як ви відповідаєте на питання, до чого в кінці кінців от все це може призвести? Віталій, оно не може призвести, воно вже призвело. От вірите, існують різні е оцінки, міння на що цуса. А які можуть бути різні оцінки? От снісли пам'ятник. Це факт. Це Это факт. факт. Е Существують в Україні закони України. хотел бы сказать, что существует, да? А я вам скажу, что так. существует Конституция и существует закон Украины, который называется «Про охорону культурной спадщины. Этот закон совершенно, категорично утверждает закон, норма закона, не допускается. Разрушение, демонтаж, ну, слово «уничтожение» в законе такого не может, а тут разрушение, демонтаж и даже перенос памятников не допускается. Понимаете? В исключительных случаях, и в законе говорится в нормативных актах, что это за случай, значит, предусмотрены специальные процедуры. Но памятник должен сохранен то есть даже если там прокладываете трассу жизненно важную для общества и ты памятник должен передвинуть то все равно ты должен его переместить не разрушить понимаете Значит, так вот возникает вопрос у нас в украине есть закон или его нету нету а вы мне скажите по определению что такое государство Украина, неважно, государство. Это будем так, самоорганизация населения, mm -hmm. при которой существует нормативная база, и существуют структуры, которые обеспечат выполнение, контроль за исполнением этой базы. То есть существует государство, существуют законы Конституции, существуют органы власти, правительство, там, судебная система и так далее, mm -hmm. правоохранительная система, которая реализует, обеспечивает реализацию этих законов. А если этого нет? Если законов нет, вернее, они написаны на бумаге, но они не работают. Конституция не работает. Кто? Кто? То есть государство Украины. Так вот, в Харькове они, они показывают модель Украины, которую они сейчас строят. Они сейчас строят модель Украины, при которой нет конституции, не соблюдаются права человека, не работают законы и вся система власти, которая должна обеспечивать жизнеспособность самого государства и работа закона, она нарушает закон, она как раз нарушает закон, потому что по конституции должностное лицо, чиновник, образный как народ говорит, да, в чем он отличается от простого человека, тем, что он действует в межах закона, он должен только в межах закона, а если ему закон говорит сохрани, а он его разрушает, если закон говорит накажи за преступление, а милиция уходит в сторону, не реагирует, ну вы мне скажите, это, что это за государство они строят? Я хочу, чтобы люди поняли: вот моя оценка: в Харькове выстраивается модель отношений, по которой хотят, чтобы жила вся Украина. И Тернополь, и Ивано-Франковский, и Львов, и и Харьков это система отношений, при которых нет законов. Чоловік повністю безправі, і э, ті люди, які повинні контролювати обізпецівлення закон, вони, наоборот систематично поставить закони рушання? Тобто вибори потрібні. Сьогодні э, багато хто йде, хто бере участь у передвиборчих перегонів, э, позиціонує себе як опозиція. Але чи існує насправді опозиція в Україні і яка вона, на вашу думку, повинна бути? Вот вы правильно задали вопрос. Есть, можно по-другому. Оппозиция чему? Вот когда. Э, ну, оппозиция была... завжди это оппозиция діючою правильно. Якщо влада Вот. Я еще это оппозиция действующей власти, да? И не просто действующей власти, то есть конкретным людям, которые стоят в кабинетах, а той системе отношений, так. правовых, в том числе экономических, которые вот эти люди в этих кабинетах реализуют. То есть оппозиция конкретной модели общества и конкретному пути развития. Так вот, если говорить о том, что происходит в Украине в течение 20 лет, у нас целенаправленным образом строился капитализм и уничтожались любые, так сказать, какие-то остатки в каких-то там сферах, в экономической, финансовой, социальной остатки социализма. Это однозначно. Кто был в оппозиции вот этому процессу уничтожения остатка вообще социализма? Приходит только коммунист. Все остальные партии, они являются буржуазными. НДП, вспомните, там, ну, масс, массу можно назвать партию, в том числе БИО, За еду. Заеду, да. пожалуйста. Они все буржуазные, и когда они говорили в оппозиции, то всегда было понятно, они в оппозиции тому человеку, который сидит в кресле, потому что он сам хочет сесть в это кресло. И только, понимаете, у них не было спора по поводу пути развития Украины коммунисты действительно в оппозиции. И вот дошел вот этот путь Украины, который вели вот эти все разные группировки, которые себя называли то оппозиция, то они были во власти, то снова они в оппозиции, они довели уже до края, о котором только что сказала, до края, когда в Украине не существует системы государственных отношений, обеспечивающих реализацию Конституции и законов Украины. Остальное питание сегодня ведоточно с Россией, Це найголовніша проблема для нашої держави. А я до чого веду? На вашу думку, на думку ваших однопартійців, ваших колег, що сьогодні має зробити Україна, щоб відносини з Російською Федерацією не дійшли до чергового загострення, і не почалося непорозуміння в останньому черті. Вы знаете, это непонимание, вот на да, вот будем говорить так, непонимание, оно существует очень давно оно существует очень давно не только не сегодня и и не только сегодня и дело в том что причина вот в таком отношении украины к россии и в таком отношении между россией и украиной в том что украина выбрала путь ну будем сказать так агрессивного неуважения и это агрессивное неуважение доходит до абсурда. Тобто, знаєте, от є така поговорка українська, не з'їм так понад кусі. Тобто, фактично сім'я навряджу. Да? Сім'яжливо нав... змінити. Звісно, а для цього потрібно включити мозги. Вот на цьому ставимо крапку. Наш час вичерпана. Дякую, за те, що прийшли до нас. Це була програма наголос. Сподіваюсь, ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре.